Ну, уже время какое-то прошло, то есть, как бы, ощущений, ощущений болевых, наверное, нет, хотя, еще отек не полностью ушел, поэтому, как бы, наверное, еще не сказать удовлетворительно не могу сказать, но уже, уже лучше проблематично еще с едой, то есть, как бы, жевать, жевать и откусывать большие куски не могу. Как раз закончился период, тот, который вообще ничего нельзя было делать. Я получил сейчас программу из Германии. Мне разрешен тренажер велосипед, который ну, не придает никакой вибрации, то есть как бы не мешает ничему, то есть, то есть в сидячем положении. Пока на данный момент это все, что позволяют врачи. Ну и, естественно, пешие прогулки. То есть, отдых на даче никто не отменял. Ждем, пока срастутся кости и все. То есть то, что они вынесли вердикт после это после операции нужно, нужно пройти 10 недель до полной физической нагрузки. Мне очень-очень-очень хочется, но как бы я, наверное, уже проходит время, я понимаю, что куда-то это все уплывает. То есть моя мечта.